Минута верности. Следующая остановка – Пискаревский проспект, дом 56. Пискаревский проспект, дом 56. Следующая остановка – Пискаревский проспект, дом 50. Пискаревский проспект, дом 50. Следующая остановка – железнодорожная станция Пискаревка. Железнодорожная станция Пискаревка. Следующая остановка – Завшина улица, угол проспекта Мечникова. Уважаемые пассажиры, пожалуйста, держитесь за поручни.
Замшина улица. Угол проспекта Мечникова. Следующая остановка – Кондратьевский проспект. Кондратьевский проспект. Следующая остановка – Бестужевская улица. Музей имени Маринеско. Бестужевская улица. Музей имени Маринеско. Следующая остановка – Замшина улица, дом 62. Замшина улица.
Пискаревский проспект. Следующая остановка – ортопедический центр. Остановка – ортопедический центр. Следующая остановка – проспект маршала Блюхера. Остановка – проспект маршала Блюхера. Следующая остановка – проспект Энергетиков, дом 72. Остановка – проспект Энергетиков, дом 72. Следующая остановка – улица Станковой. Уважаемые пассажиры, не забывайте свои вещи в салоне автобуса. О вещах, оставленных другими пассажирами, незамедлительно сообщайте кондуктору или водителю.
энергетиков, дом 46. Остановка. Проспект Энергетиков, дом 46. Следующая остановка – шоссе Революции. Остановка – шоссе Революции. Следующая остановка – торговый центр. Торговый центр. Следующая остановка – Большая Пороховская улица. Остановка – Большая Пороховская улица.
улица, дом 46. Уважаемые пассажиры, напоминаем вам о необходимости носить гигиеническую маску и перчатки в общественных местах, в том числе в транспорте. Берегите свое здоровье. Напоминайте другим пассажирам о важности использования средств защиты. Остановка. Большая Пороховская улица, дом 46. Следующая остановка. Проспект Металлистов. Проспект Металлистов. Следующая остановка. Среднеохтинский проспект. Угол Большой Пороховской улицы. Остановка. Среднеохтинский проспект. Угол Большой Пороховской улицы. Остановка. Тарасова улица. Следующая остановка. Конторская улица.
Красная улица. Следующая остановка – Новочеркасский проспект. Остановка – Новочеркасский проспект. Следующая остановка – улица Красного Текстильщика. Остановка – улица Красного Текстильщика. Я, мамочка, вот я сейчас подъезжаю, еще минут через 10, потому что она не придет. Как? А мешок стоит. Ага. Ага. Да, Мариночка, я, значит, должна тебе предыдущий. Хорошо, мама, я предыдущий. Все, молодец, правильно. Спасибо, извините, стараюсь, спокойно. Все, мама, до следующей субботы. Спасибо, дорогая, спасибо.
родителей спросите. Извините, пожалуйста, а вы налево сейчас пойдете, нет? И по Суворовскому немножко проедете, нет? Зря я сделала, ладно. Нет, мне надо было на Суворовский, ну ладно. Да я знаю, я села на 136 первый раз. Стояла. Я все знаю, где Суворовский. А? Я все знаю, молодой человек. Я на этот номер первый раз села. Да, вот вы меня научили. Черт, никуда мне чек не занесли. Да. Еще остановка какая-то, видимо, с ума последняя. А там как вы поедете? А вот это 70. А я сейчас на 70, мне надо на Некрасовский рынок, на Мальцевский, на 70. Да, хорошо, спасибо. Сегодня троллейбус ушел, его все не мог. Я села в этом, ой, надо было на Остановка Смольный собор. Ой, черти меня занесли. А где остановка? Следующая остановка Таврическая улица. Ужас. Остановка Таврическая улица. Следующая остановка Потемкинская улица, угол Шпалерной улицы.
Потемкинская улица, угол Шпалерной улицы. Следующая остановка – улица Чайковского. Остановка – улица Чайковского. Следующая остановка – Кирочная улица. Уважаемые пассажиры, обращаем ваше внимание, что граждане обязаны использовать средства индивидуальной защиты на остановках общественного транспорта и во всех видах транспорта общего пользования, включая такси. Не допускается нахождение пассажиров в общественном транспорте без средств индивидуальной защиты органов дыхания и Остановка – Кирочная улица. Следующая остановка – станция метро Чернышевская, Конечная. Уважаемые пассажиры, автобус прибыл на конечную остановку. Станция метро Чернышевская. Просьба освободить салон автобуса. Уважаемые пассажиры, автобус следует по маршруту номер 136.